В эфире военная приемка, программа о самом современном российском оружии. И мы продолжаем серию фильмов о подводниках. Но и всего многообразия людей, которые несут службу под водой. Сегодня мы хотим рассказать о, наверное, самых дерзких парнях. Но кому еще будет позволено выйти на другой конец планеты целой дивизии и там, у берегов иностранного государства, выстроиться, повторюсь, целой дивизии прямо у ворот военно-морской базы НАТО. Эта операция называлась «Атрина» и прошла она еще в 1987 году. Так вот, сегодня мы расскажем о тех, кто подобные вещи творит в наше время. Это знаменитая звериная дивизия Северного флота пилотки проекта «Щука-Б». These submarines are often referred to as the workhorses, which helped to maintain parity in the harsh 90s. The commander-in-chief wants to make a correction. Я бы не сказал, что это лошадки, понимаете? А вот есть такая категория, некоторые называют их акулами, наверное, это будет правильно. Акула is their NATO reporting name. In Russia, we call them Project 971, or Shuka-B. Whatever you call it, it's still a predator. And a sharp-toothed, fast, agile, and very dangerous one. Конечно, на этом корабле ощущаешь себя хозяином моря, потому что это мощь, это действительно статус, это совершенно другое оружие. A few words about Admiral Korolev. He is a professional submariner and a former submarine commander. And he's not the sugar-coating type. If he really says he feels like the king of the seas, he means it. No wonder these submarines were named after some of the most king-like predators. Here's the tiger, the wolf, the panther, and the cheetah. And the boats together are known as the Beast Division. У этой дивизии свой характер. Характер победителей, характер того, что они лучшие, это на самом деле для подводника очень важно. So here we have a whole division of natural-born winners and submarines as the kings of the sea. Now you see why we decided to show you more of these amazing and outrageous guys, who work underwater and call themselves hunters. The Beasts of the Northern Fleet, Part 2. Combat approved. Уже стало традицией нашей программы, всякий раз, попадая на подводную лодку, мы стараемся показать, в каких условиях люди живут под водой месяцами. Ну, во-первых, в каждой каюте есть вот такой вот письменный стол, есть две кровати, но это каюта для командиров боевых частей, поэтому каюта двухместная, а вот в таких условиях живут рядовые. Strictly speaking, the notion of common is false. There are seamen, warrant officers. They're all contractees. Rumor has it, Gagarin said that being underwater is more difficult than being in space. Indeed, being underwater can be compared to flying in outer space. Just like spacemen, these guys don't need any personal belongings except for a toothbrush and a razor. The rest is provided by the state. Even underwear. Каждому подводнику выдается комплект разового белья, который в себя включает носки, трусы, футболки и комплект постельного белья. Меняется это все с какой частотой? Меняется все это один раз в 10 дней. Нормально. Все это чистая ХБшка. И на каждой, кстати, футболке надпись сделана по ГОСТу, что в наше время очень даже актуально. Like any fashionista, a submariner has seven outfits for different occasions, or seven kinds of uniform to be more exact. One, a uniform coat. Two, a working rig. Three, woolen underwear. Four, a duffel coat in case of lower temperatures. Then, a set of woolen wear, that makes five.
Crew members put it on before entering the emergency chamber. 6 and 7, 2 suits in case of emergency. Survival suits are to be put on for the torpedo launcher. And the dry suit for getting on rafts. Besides, there is a life jacket and an isolating gas mask, a portable respirator, and a self-contained breathing apparatus. So every submariner has 7 outfits to choose from. One more outfit is given only to chief cooks and, of course, to doctors. Actually, a doctor in a submarine is many things simultaneously. He's a general practitioner, an infectiologist, an epidemiologist, a surgeon, and so on. Have a look at the room he works in. It is as small as a regular cabin. You would never believe that this place can turn into an operating room in just a matter of minutes. Oddly enough, the most common surgery on a submarine has to do with dental care. Непонятно только, зачем этот хирургический антураж, если речь идет об обычной зубной боли. На подводной лодке не бывает обычной зубной боли. Мы все-таки находимся в море, и может случиться всякое. И если дергаете зуб, натягиваете вот эти все шторки? Конечно. Вдруг мы проводим стерилизацию помещения, чтобы не присоединилась никакая инфекция. Потому что при удалении зуба это открытая рана во рту, а во рту и так много микробов без посторонних. Of course, I was just there as an onlooker, not a patient. Rarely do submariners have the need to undergo an operation. They usually suffice with mild treatment. А вот то, что на лодке выдают вино, это все-таки стресс или борьба? Нет, это борьба с радиацией. Потому что спирт снижает проникновение радиации в клетки организма. А почему тогда спирт не дают? Потому что тогда экипаж может быть пьяным. А от вина нет. I must mention that the submarine crew gets cracknels. Chocolate, prunes, garlic, fish jerky, ketchup, honey, red caviar. And dry wine every day. There's a great variety of delicacies on offer because serving on a submarine is stressful. Listen to what the commander-in-chief has to say about independent operation underwater. Командир на подводной лодке должен постоянно думать. Он должен постоянно быть в состоянии близком к опасному для того, чтобы своевременно принять решение. Он должен быть заранее подготовлен к тому действию, которое может его ожидать в той или иной ситуации. Not everyone can resist the pressure of being alert all the time, especially taking into account the scale of the ammunition on board. Теперь мы находимся на входе в первый отсек. Тут надо объяснить, что дальше нас не пропускают, поэтому мы вынуждены остановиться здесь, у этой переборки, потому что... В первом отсеке хранится весь боезапас подводных лодок 971 проекта. И вот тут надо проговорить важнейшую вещь, что боезапас на этой лодке абсолютно рекордный. Подводные лодки 971 проекта имеют большой боезапас по сравнению с остальными подводными лодками военно-морского флота. То есть такого количества торпед, как в этом отсеке, нет ни на одной другой лодке на нашем флоте. The Shuka-B is armed with 40 torpedoes in total. Half of them are 650 millimeters compared to the standard 530 millimeters. Торпеда наша 6576А, которая калибра 650 миллиметров, это торпеда самая мощная в мире. Ни у кого таких аналогов нет. Эта торпеда в состоянии одним изделием можно потопить авианосец. They say when the West found out about the existence of such a torpedo, they resorted to changing the tactical formation. That is, the arrangement of the naval vessels. Now our overseas friends are forced to deploy destroyers to protect aircraft carriers. They're like bodyguards that will have to take the blow. There's simply no other protection against such a torpedo. На Западе
больше 53-го калибра торпед нет. У нас была создана торпеда, вот эта торпеда 65-76, которая уникальна по своим характеристикам, по скорости, по дальности и по запасу взрывчатки. It's like with bullets for a rifle. There are tracer bullets and armor-piercing bullets. The same goes for torpedoes on a submarine. They're completely different. В частности, в этот комплект входят три торпеды, входит один прибор гидроакустического противодействия. И еще, поскольку эта лодка решает задачи постановки минных комплексов, миноторпедных, миноракетных, то, значит, на ней размещаются, разработанные нашим же концерном, вот эти самые комплексы. This is how torpedoes are tested. All shots are courtesy of Gidroprybor, Russia's largest torpedo developer. And this is the training near Lake Ladoga. A torpedo is launched from one of the ships, and its task is to detect and catch up with the other ship while avoiding crashing into the rest of the ships in the vicinity. Hitting the right target and eliminating secondary elements is the most important thing at sea. By the way, this is only a part of what the Shuka-B has in store. Сейчас после Сирии вся страна знает слово «калибры». У вас тоже есть что-то подобное? Да, безусловно, в том числе и ракеты данного класса мы способны нести. То есть, если вам скажут, что есть объект террористов ИГИЛ в районе Пальмиры, вы тоже знаете, куда войти и знаете, как достать до этих объектов. Безусловно, при постановке данной задачи, эта задача будет выполнена с высокой однозначностью. The Shuka-B was developed by Malakhit Marine Engineering Bureau, one of the main submarine companies in Russia. This is where the first-generation atomic submarine was developed. Эта подводная лодка изначально предусматривала вооружение одним торпедным аппаратом калибра 1.5 метра. 1.5 метра? Совершенно верно. Это практически чуть меньше, чем вот мой рост, в котором располагалась торпеда длиной более 15 метров и несущая специальную термоядерную боевую часть и предназначенная для поражения объектов береговой инфраструктуры, военно-морских баз, портов. В дальнейшем применение торпеды было принято неэффективным. To launch such a torpedo, one must come close to the shore. But what if the shore is protected by anti-submarine defenses? That's why one huge torpedo was replaced with multiple smaller ones. Now look at the screws. There are two of them, which mean higher noise levels. This is how Project 761 submarines with one screw came to be in the early 60s. They are second-generation submarines. In the late 70s, they were replaced with third-generation submarines, the legendary Shuka-B, or Project 971 submarines that we are covering in today's episode. Right now, the development of fourth-generation submarines is underway. They're called Project 885, also known as Yasin-M. As you can see, this submarine is way bigger than its predecessors because it boasts new vertical launching platforms. Мы можем говорить, что на сегодняшний день атомная подводная лодка многоцелевая 4-го поколения Ясень, она выполняет функцию ранее несвойственную. Это функцию стратегического неядерного сдерживания. А разве 971-й проект не мог работать по берегу? 971 проект мог тоже работать по берегу. На нем устанавливался комплекс гранат. Но этот комплекс, в соответствии с договором о ограничении стратегических вооружений, был снят с кораблей 3-го поколения. То есть, условно говоря, если бы не было вот этой ситуации с договором, с перестройкой, то, в принципе, он свои задачи решал. Да, но должен отметить еще, что количество крылатых ракет, размещаемое на 971-м проекте, оно ограничено боезапасом, размещаемым в торпедных аппаратах. На Ясени есть возможность применения крылатых ракет из вертикальных пусковых установок. In fact, installing 8 vertical launching platforms on a very advanced submarine is risky business on its own.
In the past, problems like that were usually tackled by building a model. These days, the model is digital. Можно подошли к преобразователю и пускать. На мой взгляд, здесь не совсем соблюден габарит обслуживания. Предлагаю передвинуть данные приборы. Место, где мы сейчас находимся, называется 3D-пещера. Я прошу сейчас военного представителя выйти из пещеры. Дело в том, что это пространство — лишь малая часть того большого 3D-комплекса, который развернут здесь, на Малахите. Кроме этого, еще есть 3D-кинотеатр, зона 3D-кинотеатра, которая обеспечивает эффектное присутствие остальных участников процесса проведения работ при проектировании. Everyone whose life in some way or another is going to be connected with the new submarine goes here. These are engineers, developers, technical experts, military representatives. Recently, these technologies have become available to the seamen too. И у них есть возможность здесь фактически своими ногами заранее пройти то помещение, на котором они позже будут проходить службу. The fact that our film crew was allowed on a virtual trip around the top secret craft is just breathtaking. That's why we can only show you some of the non-classified sections and the way they work. Что сейчас делаете? Дотягиваюсь до детали. Мы видим, что у меня рука пересекается с ней, значит, я дотянусь до нее гарантированно. С учетом моего роста. Only one fourth generation submarine has been deployed so far, which keeps the Shukabi submarines very relevant. И несмотря на то, что проект вроде как третьего поколения, модернизация позволяет ей добирать плюс. В этом и заключается ее основное достоинство. Она не только малошумная, но она еще и настолько ремонтно пригодная и подвержена модернизации, что ее возможности, в принципе, я считаю, неограничены. Ну вот этим двум красоткам уже лет по 30, да, я так понимаю? Ну, подводная лодка «Пантера», корабль 90-го года, подводная лодка «Тигр» 94-го года. Как вы думаете, если это не государственный секрет, сколько они еще могут походить, вот будут актуальны? После проведения сопутствующих работ и ремонта данные лодки, ну, как минимум столько же еще смогут ходить. То есть, как в фильме «Москва слезам не верит», жизнь у этих лодок только начинается? Абсолютно верно. Anyway, building submarines that will last was the initial plan to keep the Soviets from losing the arms race. А лодка получилась, она получилась замечательная и по морским качествам, и по боевым. Всем это, кажется, не только мое мнение, это мнение всех, кто ее эксплуатировал, особенно военно-морского флота. Вот. А возможности для модернизации у нее очень широкие. All the submarines have been built at the Sivmash plant in Severodvinsk. And the renovation works are taking place here too, with the Zvezdichka ship repair facility in charge. The submarines will receive newer communications, sound surveillance systems, and something else, which cannot be revealed. Still, we can show you how these predators go through maintenance. This is the Nyerpa ship repair facility in Snezhnogorsk. Все мы прекрасно понимаем, что на подводной лодке как нигде от качества каждой детали напрямую зависит жизнь человека. Именно поэтому, прежде чем стать частью сложнейшего подводного организма, каждый из этих шлангов, патрубков или трубопроводов необходимо сначала проверить, тем более если речь идет о том, что мы собираем старую, точнее, ремонтируем подводную лодку, и вот эти элементы у нас все-таки бэушные. Ремонтные, да. Но что вы скажете за качество этой детали? Качество мы гарантируем, потому что и даем гарантию после ремонта завод судоремонтный наш. Мы даем гарантию. И испытываете даже не при тех нагрузках, как на подводной лодке? При больших нагрузках. Стенд для этого предназначен. То есть он дает гарантию, результат нашей работы, качество нашего. Вот мы тут недавно запускали перископ с помощью вот точно такого же рычага. Сейчас мы сделали абсолютно такую же манипуляцию. Произвели. Идет подача. Открыли подачу гидравлической жидкости, рабочий. Перископ поднимается, поднимается. Убрал. Систему можно выключить.
Coming to grips with the pipeline pressure is a must for everyone who serves on a submarine. I've heard this many a time. Now it's your turn. Для простого обывателя вот, туалет – это ну что, унитаз и отводящие трубы. Вот. На корабле, особенно на подводной лодке, у нас, значит, гальюн – это, в общем-то, сложное техническое изделие. В общем-то, это не так и сложно, но запомнить обязательно нужно. Если человек, который пошел в туалет на лодке и, например, не сбросил давление в баллоне, вот, значит, то, нажимая на педаль и пересиливая то давление, ну, все отходы жизнедеятельности вылетают вверх. Вот такое дело, так что с этим надо осторожно быть. We didn't get to witness how marine heads are tested, but we saw a similar mechanism in action. Это стенд испытания арматуры воздухом. То есть это специализированный участок, у него свой компрессор, где мы можем подавать всевозможное давление и испытываем арматуру на прочность. On a submarine, fixtures mean different taps, latch gear and so on. This is not your ordinary kitchen tap. Leakage can be fatal. What happens if, instead of air, hot water comes out of the reactor? To resist such an incredible amount of pressure, one needs reliable taps as well as super reliable tubes and pipes. Ever thought about how they are bent? Trust me, it's an unforgettable experience. Трубу мы гнем на станке. Давайте подойдем поближе. ТВСВ. Он предназначен для гибки толстостенных труб с помощью нагрева током высокой частоты. Это красное, это за счет тока высокой частоты. Да, труба проходит через индуктор, и сразу после нагрева производится охлаждение трубы. Охлаждаем мы до чего? Чтобы дальше не шел нагрев, и труба уже практически готова. Вот нам сейчас как раз подвезли такую трубу, которая более-менее, давайте подойдем поближе, соответствует тому, что мы сейчас с вами делаем. Да, это погиб произведен самым малым радиусом, который возможен. That's what makes Ship Repair Yard special. They know how to go about non-standard production of non-standard parts. Who could have thought they even do hammer work here? Like these studs, for example. Looks pretty simple, but it's not just a bolt. Things like this are made of stainless steel because precision and durability are key. First, we take this huge plate made of heavy-duty steel and heat it up until it becomes red hot. Then we use a hammer for shaping the metal and making it more durable. After all, repairing a submarine is no easy task. It requires dealing with fire and water. The same goes for submarines. Coming up, watch them tame flame and water. В эфире военная приемка. Мы по-прежнему работаем с этими парнями, подводниками знаменитой звериной дивизии. Теперь переходим не к подводным, а к водным процедурам. Пускаем воду. Теперь представим такую ситуацию, что на лодке случилась пробоина. Пошла вода. Итак, мы видим, что две пробоины. Одна в боковом отсеке и вторая с торца. Насколько то, что происходит сейчас, соответствует реальной ситуации на лодке? Реальная обстановка складывается на 100% текущая ситуация. Поступление за борт и воды неконтролируемое, очень быстрое, способно мгновенно заполнить отсеки подводной лодки и вызвать пожары внутри подводной лодки. Now you see why the emergency gang has not only rubber suits on, but also protective face masks. Water gushes forth. There's practically no escape. The whole place is awash. Прохладненько, я вам скажу сейчас. А за бортом бывает до минус 5 температура воды. А как минус, если у нас
вода при нуле замерзает. Ну, морская вода, у нее плотность намного больше воды пресной. Из-за этого температура замерзания воды морской достигается до минус 5 градусов. В подводном положении еще больше. The job is done. The Beast Division has proven to be unfazed by water. Now let's see how they deal with the fire. First, the room is set on fire, and then the crew comes wearing gas masks. They put out the fire using special hoses. You can see them in every section of the submarine. Of course, all modern submarines, Project 971 included, are equipped with an automatic firefighting system that works on Freon. In case of an emergency, it fills up the premises and displaces the oxygen. That's why everyone must wear gas masks during training. It is also the reason why chief officers keep watch each time fire hazardous operations take place on a submarine under repair. Для вас, как для командира, означает, что вы уже, наверное, поселились здесь. Ну, уже месяц, наверное, да. Не выходили, не видели. Если близко. Рабочие... нет, они прерываются на обед, например, на час. Я вот сел в машину, поехал домой, пообедал. Если это выходные, встретился с женой, с детьми. The Cheetah's captain, Dmitry Maslov's duty is similar to that of Combat Approved. He's obligated to supervise any works that take place on the submarine and make sure that the safety rules are met. After all, his life and the life of his fellow crew members are at stake. Ведь зрители не понимают одной важнейшей вещи. Несмотря на то, что корабль стоит в ремонте, командир на корабле, тем не менее в море вы выходите. Да, конечно. Непосредственно 2-3 раза в море мы выходим на кораблях. Не то, что там наши дивизии, других дивизий, других проектов для поддержания своих. Чтобы нюх не терять. Ну, можно сказать и так, да. Those who serve on a submarine know that the repairs usually last for years. So if you don't put out to sea, you will lose your touch. And the skill here is the most crucial thing. I've already mentioned that the Beast Division call themselves hunters. They are duelers too, but unlike Pushkin's duel with Dantes, he who hears the enemy first has the upper hand. Если ты первый обнаружил, то есть офицеров применил оружие, применил средства ГПД и уклонился, то есть большая вероятность выжить. Если же ты уже услышал звук шумящей торпеды, да, которая уже, то уже надо применять, так сказать, мастерство военное, чтобы уклониться от этой торпеды и в то же время поразить еще и подводную лодку. These weapons are like flares on military planes. You drop a man-pad missile on an airplane, it's likely to be trapped. As for the GFP weapons underwater, they're not as spectacular, but just as effective. The main thing is to detect or hear the torpedo with the help of the sound surveillance system in time. А звук шумящей торпеды не спутаешь ни с чем. Нет. Она как поросенок визжит. И это вам акустика орет. Вот она торпеда, да? Ну, у нас есть система обнаружения сигнала торпеда. И высвечивается сразу сигнал, осторожно, торпеда. As you can see, a submarine detector is the most important member of the crew. Especially on a Project 971 submarine. This sub is not just quiet, it's super quiet. But that is what it was built for. It was the first of its kind. Yuri Farafontov remembers the first time his submarine was put out to sea. Лодка шла в надводном положении. Впереди шел большой противолодочный корабль, как охрана. А на лодке продолжались регулировочные работы. И вдруг мне
ответ-сдатчики гидроакустического комплекса докладывает, что под БПК сидит наш друг, сидят наши друзья. Естественно, военные не сразу поверили моему рассказу, но я попросил от них разрешения послать акустический посыл, акустический удар. После этого все наши акустики засекли, что из-под ВПК наши друзья сразу, значит, ушли влево. И я до сих пор храню вот эту запись первого контакта с нашими друзьями. А дальше этих контактов во время испытаний было очень много. Когда в море акустики мне докладывают, что есть помеха дискрета 60 Гц, это значит, что рядом они. First time at sea, and what a fish they caught. Back in 1984, our Atlantic partners were caught off guard with such a powerful submarine. So they approached them as close as they could. Anyway, we knew how to strike back. Think back to the famous Atrina operation, when five Soviet submarines reached the shores of the USA without leaving any trace. Мне довелось видеть фотографии, сделанные из перископа этой подводной лодки, где берег наших противников, вот он был на фотографии. Там не было военно-морских баз, это был просто берег. We mentioned this operation earlier, but didn't expect how our submarines managed to reach the northern Atlantic coast and the NATO military base undetected. With detectors monitoring the whole area. Ну, поскольку многие из нас являются автолюбителями, то мы очень часто видим на дорогах патрули дорожно-постовой службы, которые представляют себе что? Это средства технического контроля, да, за контроль, значит, скрытно установленные радары для контроля скоростного режима. И натовцы также скрытно устанавливают совершенно точно, радары против совершенно подводных лодок? Точно, совершенно точно. Противолодочный рубеж представляет из себя целый комплекс средств. Это и гаишники, условно говоря, которые на своих машинах, то бишь военных кораблях, на самолетах, на вертолетах осуществляют по заданной программе патрулирования в конкретном районе, осуществляя поиск подводных лодки как акустическими, так и неакустическими методами. Это стационарные средства, которые размещаются на дне. И также средства, которые размещаются на надводных кораблях гидроакустического поиска. Это, допустим, гибкие протяженные буксируемые антенны. Now imagine that our submarines managed to dodge all the barriers in such an impressive manner. That NATO was unable to detect them for almost 10 days. Ну, успокойте зрителя. Вы эти натовские закладки знаете, где они находятся? Натовские закладки, безусловно, наше Министерство обороны знает, где находятся все рубежи противолодочной обороны. Но борьба между подводной лодкой и надводным кораблем – это как борьба между броней и снарядом. Она всегда переменна. Иногда выигрывает броня, иногда снаряд. То же самое и подводные лодки – средства обнаружения. I should mention that the operation was conducted by second-generation submarines, whose noise levels are way higher. Что касается 971-го проекта, на нем какие-то подобные подвиги, в хорошем смысле слова, были проведены? Безусловно, безусловно. Я только хотел бы отметить, что вот операция «Атрина», о которой мы сегодня говорили с вами, ее состоялась она 30 лет назад. Вот, я думаю, что пройдет еще какое-то время, и мы узнаем, что вот за время, прошедшее с операцией «Атрина», были и другие операции. Марина, да? Катрина, совершенно Екатерина. Верно, совершенно верно. Кто перископ от вас? Ноль, опустить перископ! This could have been the end of the story about the glorious Beast Division. But we've used the words beast and predator so many times that some of you might really think of those submariners as tough guys. To dispel the myth, they're not what they seem. Just have a look at the room all decorated with their children's drawings. Но при всем уважении к этому искреннему наивному искусству, все это в некотором смысле самодеятельность. А между тем здесь, на «Пантере», есть картина, которая написана не где-нибудь, а на заводе-изготовителе. Так что это в некотором смысле такая же неотъемлемая часть данной подводной лодки, как, например, перископ или медкабинет, который мы только что снимали. Ну,
Что здесь мы видим? Средняя полоса, лес, река, семья, дети, женщины. We wanted you to pay attention to this picture for a reason. It only seems to be unsophisticated. In fact, it's more than just an art piece. It's more of a psychological interpretation. The artist did a good job of depicting the things that remind submariners why they're here. The more you look at the picture, the more elements you notice. There are thousands of them. On a rare occasion, when the hunters have time for rest, they still do what they are good at to keep them busy. Под конец второй боевой службы я умудрялся находить на этой картине такие вещи, предметы, детали, которых я до этого просто не замечал. То есть создатели этой картины, ну, скажем так, очень сильно заморочились, когда создавали ее. Кнопочки. This is how submariners spend their time. Breakfast, lunch, dinner, sleep, and a whole lot of work they're not allowed to discuss even with their family, let alone talking to the press. Remember what the commander-in-chief said. They must always be alert. It is some kind of anti-meditation when you must be ready to strike at any minute, especially when you're part of the Beast Division. Вообще, это самая мужская работа — быть подводником. Прошло больше сотни лет, как она сформирована, а ничего в ней не изменилось. Настоящая мужская работа с элементами романтики, ну, будем говорить так, и с элементами неожиданности.